Их заангажированность и абсолютное нежелание слышать голос людей города Харькова. Во всяком случае, две недели они уже здесь находятся. Ни одно лицо не вышло в контакт с защитниками города Харькова, с УВБ с гором, это гражданская оборона региона, расшифровываю, это именно Харьковская организация. Вот они две недели с кем-то общались, мы понимаем с кем. Господами Керносом и его командой. Ну, общались они дальше, что Мы хотим, чтобы нас услышали. Мы хотим, чтобы мировое сообщество знало. Мы выступаем исключительно за законные, за законные меры. Мы хотим провести референдум законно, чтобы было абсолютно честное, э, справедливое подсчет голосов, чтобы абсолютно честно все проводилось, чтобы здесь не бегали никакие непонятные люди, чтобы мы не переживали за свои семьи. Чтобы мы могли собраться, спокойно провести э, агитацию, спокойно провести голосование. Есть и та сторона, есть и другая сторона. Мы никому не запрещаем высказывать свое мнение. Пожалуйста. Ну и нас услышьте. Ну потому что мы хотим заявить, что мы против вступления в Евросоюз, против НАТО так сказать, считаем НАТО и европейскими структурами, значит, осуществляют вмешательство в внутренние дела Украины. Во-первых, наши корни с Россией тесно связаны, наша экономика тесно завязана. Мы хотим дружить со всеми, но когда к нам в дом приходят с мечом, от меча могут и погибнуть. Мы очень мирные люди. Наша христианская православная вера, она, это есть вера любви. Подчеркиваю, вера любви. Вот. И если к нам придет враг со своей идеологией, с наркотиками, с проституцией, с педерастами, лесбиянками и так далее, мы их отсюда выгоним и выкинем.